Вітаю, це програма Точка зору. Сьогодні до нашої студії завітав голова Харківської обласної організації Союз Чорнобиль України Анатолій Вінник. Рада вітати вас, Анатолій Івановичу. Наразі завершується один з етапів реконструкції харківського обласного диспансеру радіаційного захисту населення, який звикли ми частіше називаємо лікарня Чорнобильська лікарня, адже заклад спеціалізується на лікуванні ліквідаторів аварії на ЧАЕС які наразі роботи вже виконані і яким є план подальших дій. Ну, я, е, напомню про те, що наш, е, наше лічебне заведення Чорнобільський диспансер це колишня, як я вже говорила, Пкомовська лікарня, которая була в своєму часі, е, в де конце 90-х год е, е, представлена нам Чорнобиль для лікування. И мы очень гордимся и благодарим за этот шаг, который был сделан тогдашним губернатором Масельским Александром Степановичем. Но, как уже мы неоднократно говорили о том, что за 25 лет это лечебное заведение пришло в аварийное, пожароопасное состояние, и, значит, в общем-то, оно подлежало закрытию по всем санитарным противопожарным нормам. И, и так далее. И вот в прошлом году, если вы знаете, с мая месяца начались активные работы по реконструкции, капитальному ремонту, на что было выделено с областного совета 9,7 миллионов благодаря нашему губернатору Светличной Юле Александровне. и Ее личной инициативе, которая была поддержана Харьковским областным советом, мы эти деньги заполучили. И плюс также Юлия Александровна приложила немало усилий чтобы к нам дошли еще с позапрошлого года инвестиционные деньги с Европейского банка. И, в общем-то, практически на сегодняшний день около 20 миллионов денег вложено в капитальный ремонт нашего чернобыльского диспансера. Работая в стадии завершения, устраняются отдельные мелкие недостатки, которые есть на любой, на любой стройке. Завозится диагностическая и реанимационное и операционное оборудование. И днями мы вот ждем, что будет какая-то такая приятная акция по презентации того, что сделано благодаря объединению усилий нашей областной администрации под руководством Еле Александровны и Областным советом. Значит, и мы получаем лечебные заведения уже в таком, в новом, в новом виде, хотя э, на этом работы по реконструкции и по ремонту, они не заканчиваются. Выделены деньги и в прошлом году, и в этом году на последней сессии, которая была 28 февраля, на продолжение, на разработку проектно-сметной документации. Проектно-сметная документация сейчас находится в стадии, в, стадии, в стадии доработки и проведения экспертизы. И будут продолжены дальнейшие работы, э, стоимость которых оценивается уже десятками миллионов, десятками миллионов гривень. І ставиться що така ж Це задача? за роботи. Говорилося про те, що довелося навіть не очікували. Думали, що ну, відремонтуються так, о якось зовні це, ця будівля, але з'ясувалося, що в, в такому жалюгідному стані там комунікації довелося міняти більш ніж очікували. І здавалося б, комунікації замінені на сьогодні, відремонтовані там операційні палати. Що ще треба зробити? Ну, по більшому счету, потрібно продовжувати роботи. якщо ми говоримо про те, що лічебне заведення мало бути така задача. стоит такая Юлия Александровна поставила такую задачу, чтобы это было лучшее, одно из лучших лечебных заведений не только в Харьковской области, на Украине, отвечало мировым стандартам, то на это дело нужно вложить по различной оценке специалистов около 50 миллионов. Ну, например, сделать там отец лечебный плавательный бассейн, потом всевозможные Процедуры. Это, значит, как бы, чтобы у нас там вот не просто лечение было, а и реабилитация, значит, проходила на высоком современном уровне, потому что, вы знаете, к сожалению, 33 года после аварии, вот мы будем отмечать в апреле этого, этого года, и за эти 33 года, вы же понимаете, значит, если у кого-то были болезни, то они обострились, усугубились и… Ми стали лікарня. старші і взрослі, і взрослі на 33 роки. І, тому, і лікарня побудована да. десятиліття кілька десятиліть тому. На сьогодні вже не відповідає. Сьогодні так вже є і технології і в, і в, для реабілітації. І треба да. для цього якось облаштувати цей простір. Ви вже згадали, що обладнання дегнасдигнастично буде закуповане надане лікарні. І чи йдеться про якесь спеціалізоване обладнання, що сприяє саме лікуванню, захворювання, Отриманих саме в результаті опромінення і е, отримання великих доз радіації в зоні ЧАЕС, ну, щось має це бути таке унікальне, число сьогодні. Це ну, в сложный для мене як не специалиста, не медика. Чому? Я только знаю, що в последнее час. Мед, медперсонал, руководство Чернобыльского диспансера занимается о том, чтобы значит, в общем-то лучше диагностировать и проводить профилактическое лечение. К сожалению, у нас возникают онкологические заболевания. И вот как раз Пирогова Ирина Васильевна, она, это ее профиль, значит, и, я, и мы думаем, что Цей участок работы в нашем диспансере також буде поднят на, на новий уровень, але Но це вопрос більше к медикам, чем, ніж к нам. Зрозуміло. Роботи проводяться під пильною увагою обласної адміністрації та громадськості. І Певно, не, не проходить і тижня, аби з перевіркою. Процесу не відвідав, не відвідали постанову представники Харківської облдержадміністрації, Зазвичай це заступники голови області, представники громадськості так само дуже часто при всіх таких під час всіх таких віз... візитах. Проводять цю інспекцію, як це впливає на процес, що бачите, ви що, можливо, якось іншим руслом йде процес, або більш динамічно прискорює така увага реконструкції лікарні очень хороший вопрос задали в тому плані, що я uh, роководітель Чорнобильської організації, Харківської обласної общественної організації Сівіч Чорнобиль, Україна. Ну, Значит, работаю и тружусь от Харьковской академической российской драматической театра имени Пушкина. Я заместитель, первый заместитель в этом театре. И мы также эти годы, за прошлый и позапрошлый год, где-то на 2,5 миллиона провели ремонтные работы, капитальные ремонтные работы, и тоже администрация выделила нам деньги. Так что я хочу немножко так в сторону отойти и сказать о том, что мы... Харьковской областной администрации под руководством Юлии Александровны. Харьковский областной совет занимается не только нашим Чернобыльским диспансером, а и госпиталем инвалидов войны, районные больницы, дворцы культуры, дороги. Значит, около 800 объектов в прошлом году капитально ремонтировались или по новой строились, или реконструировались. И эта работа к этим 800 прошлого года добавляется уже 200 объектов этого года. У нас около 2 миллиардов средств будет выделено из государственного бюджета и местного на ремонт значит, наших, наших, наших дорог. И вот театр Пушкина не исключение, 2,5 миллиона мы получили, провели в порядок, частично провели в порядок наш, наш театр, и главный его фасад был в аварийном состоянии. Сейчас он открыт. Елена Александровна присутствовала при открытии в прошлом году, и мы ей за это, за это благодарны. Так вот, теперь я возвращаюсь к нашему чернобыльскому диспансеру. Но ни один объект в области из этих вот 800, которых я назвал, не находится под таким прицельным вниманием со стороны, значит, ну скажем, со стороны, как наш чернобыльский диспансер. Наши чернобыльские активисты, они не то что раз в неделю там бывают, когда проезжает на очередное совещание, кто-то из руководителей Харьковской областной администрации, в том числе и Юлия Александровна была, и Коваленко была, и Черняк, и на необделенное внимание. Но чернобыльские активисты буквально каждый день до каждой мелочи доходят. Ну вот, скажем, даже такая мелочь. Оконный откос, значит, но на наш взгляд был сделан не совсем качественно, и э, потеря тепла, и это, значит, важно, чтобы люди не болели, чтобы эко была у нас окна, окна и так далее. Значит, так вот мы настояли что вот эти вот Чернобыльцы активисты настояли, чтобы оконные откосы были сделаны так, как надо. Есть проблема еще одна для инвалидов колясочников или как сейчас принято, что людей с ограниченными физическими возможностями колясочников. Для, для них создать условия пантус для заезда. И это сейчас э, занимается будет э, проектная документация на этот счет разрабатывается, чтобы был э, качественный. Он там сделан элементарно за счет двух таких швеллеров для заезда. Так будет хороший такой заезд и чтобы э, палаты для, для такой категории э, были, были оборудованы. То есть мы находимся в динамике и э, э, проведения ремонта, и ни одна мелочь со стороны наших чернобыльских активистов не остается без внимания. Там буквально каждый, каждый день. И когда Юлия Александровна на сессии областного совета говорила, что она поручит прокуратуре для того, чтобы смотрели, чтобы ни одна копейка не пошла в сторону, так я скажу и прокуратуре, там после нас, наших активистов чернобыльских делать нечего. Все. Іде туди в копілку, Такий в ремонт. Унікальний, напевно, приклад взаємодії громадськості і влади, і от в продовження теми співпраці з громадськістю 6 березня голова області Юлія Світлична взяла участь у форумі, що об'єднав обласну раду ветеранів України, спілку ветеранів Афганістану, громадську організацію Союз Чорноволь України та громадську організацію Спілка ветеранів АТО. Які питання були на порядку денному? Що стало результатом цієї зустрічі? Ну е На, на, на эту тему можно говорить очень долго, наверное, и часа не хватит, но я возьму тезис на, э, скажу так. Э, около четырех месяцев, даже не около четырех месяцев, а четыре месяца, э, в течение четырех месяцев четыре областные ветеранские организации, организация ветеранов Украины, Харьковская областная, которую возглавляет Хиневич Анатолий Петрович, э, чер, Чернобыльская организация Харьков, Союз Чернобыль Украины, Харьковская, которую я возглавляю, и Рыжков Владимир Николаевич, организация афганцев и воинов-интернационалистов, а также новые ветераны у нас появились, ветераны АТО ООС, которые уже по численности сравнялись с нами чернобыльцами и афганцами. Мы в течение четырех месяцев проехали все районы и города Харьковской области, встречались с, нашим, с, нашим, с, нами, с нашими активистами на местах, с органами местного самоуправления, с депутатами с руководством районов и, и городов. И там мы обсуждали три таких, три таких направления. Первое направление ⁇ это участие наше в, в военно-патриотическом воспитании подрастающего поколения. Второе направление ⁇ участие в социально-экономическом развитии нашем, наших, наших регионов. И третье, хотя оно может быть и первыми, все эти три направления могут быть первыми. Это вопросы, связанные с социальной защитой нас, ветеранов. И, в общем-то, эти все вопросы мы рассматривали на уровне значит, городов и районов Харьковской области. Было совершено более около 50 поездок, наверное, около 50 поездок. Значит, и, конечно же, там были задавали вопросы самого разного плана. И поэтому по просьбе наших четырех ветеранских организаций значит, мы обратились к Юле Александровне, чтобы была такая финальная встреча, заключительное совещание. И оно было в институте державного управления президента на, на Московском проспекте 6 числа. И мы, в общем, там, там эту тему уже, как бы подводя итоги, взяли, озвучили значит и приняли соответствующие соответствующие резолюции, в которые мы объявили и показали пример сотрудничества органов власти, органов местного самоуправления, самоуправления в вопросах от построения гражданского общества, в вопросах развития громад и так далее. Мы говорили на примерах о вот, том, как мы областные организации сотрудничаем. С об администрацией с областным, с областным советом Какие у нас результаты Какие у нас достижения И вы, вы же понимаете Мы как раз об этом говорили о Чернобыльском диспансере Но мы можем говорить и о госпитале инвалидов Войны Кстати мы там одну тему такую затронули Очень интересную Чтобы у нас был Для всех четырех организаций Значит был Отдельно Такой вот на базе, может быть, инвалид, ин, инвалида войны, реабилитационный центр. Это после э, тяжелых операций, значит, э, или люди, которые по своему состоянию требуют какого-то особого ухода, чтобы там от, было на европейском уровне э, это все значит, организованные. Юлия Александровна поддержала это, это, предложение. То есть, вот как бы мы в четырем, четыре наши организации уже находим точки соприкосновения и общие темы и задачи. Чи Но, такие встречи? Будут системными? Значит, на местах и руководители органов местного самоуправления, исполнительной власти, и наши активисты, черно, активисты ветераны, чернобыльцы, афганцы, ветераны АТО, ветераны э, труда, нам были благодарны. И говорили, что мы бы хотели, чтобы такие встречи у нас были, были бы системные, регулярные. И, собственно говоря, мы, мы считаем от четыре лидера наших областных организаций, Хиневич, Решков, Курсанов, Юрий Николаевич и я, Федор Вещепал Борисович, это организация ну, ветеранов АТО. Вот мы пришли к такому мнению, что да, это очень нужно, это важно. Мы говорили нашим ветеранам о том, что нам не только нужно как бы заниматься тем, что вопросы социальной защиты отстаивать, и это правильно, и нам на местах помогает, но нам нужно активно участвовать и в социально-экономическом развитии, идти в органы исполнительной власти, идти в местные, в местные советы. Проводили примеры, что такие примеры есть. Говорили о том, что Коваленко Виктор Николаевич у нас афганец, но он первый заместитель... Председателя Харківського обласного совету і так То, далі. Приміри та приміри такі єсні нас... не єдинічний, але ми і що більше наших ветеранів призиваємо, тому що не надо сидіти сложа а надо займатися працювати на регіональному рівні. От нас дуже багато залежить от нас. Анатолій Іванович, ви вже згадали в нашій розмові, що у квітні, 26 квітня. Річниця аварії на ЧАЕС це така дата, яка спонукає згадати, і можливо підвести підсумки якоїсь роботи. Напевно, зараз вже обговорюються плани щодо тематичних заходів до цієї річниці. Ну, в общем-то, э, время вже подошло, і ми, э, в общем-то. Э, обсуждаем, пока значит, между собой чернобыльские активы обсуждают о том, что, что бы и как бы мы видели, должно проходить вот эта очередная годовщина. В эту пятницу, в эту пятницу, 15 до 15 марта, будет проводиться рабочая группа с участием Черняка Михаила Евгеньевича, где мы тоже этот вопрос будем рассматривать уже на, на рабочей группе. После этого, я думаю, В недалеком будущем будет традиционно принято распоряжение главы Харьковской областной адміністрації, где будут значит, предложены и органы власти на местах, и здесь в области озвучены будут те мероприятия, которые мы будем проводить. В эту тему вы хорошо затронули, я как раз не могу остановиться, мимо пройти чего. Взаимопонимание между четырьмя нашими ветеранскими организациями озвученными. Мы и в чернобыльской среде как бы находим значит, взаимопонимание. Но тем не менее, иногда возникают, проскакивают такие вот моменты, когда, которые, ну, в общем -то, по крайней мере, заслуживают критики. Ну, например, я не приемлю то, что 20-го марта, 20 марта, призывает чернобыльцы Украины, некоторые всеукраинские организации, кстати, ну, их, к сожалению, ни одна, не две, не три, а много, призывает того, чтобы провести, ну, называет ее мирную акцию перед администрацией президента и, в общем-то, требует как бы приема с президентом и встречи с президентом Украины. У меня другая точка зрения. Значит, пройдут выборы, Пройдет инаугурация президента. И тогда, и мы, кстати, в принятой резолюции, четыре наших харьковских организации, мы говорим о том, что и призываем всех ветеранов. После инаугурации президента давайте мы обратимся и попросим, потребуем, чтобы вновь избранный президент значит, встретился с нами, с нашими активистами-ветеранами, где мы хотим услышать и как бы, и попросить, обратиться и, может быть, потребовать, что, что бы мы хотели, и какую роль и место мы видим на предстоящие пять лет, и что мы можем заполучить, и что мы ждем, и что значит, можно ожидать от. Нового тобто такі зустрічі ви не заденки. бачите з місту, яка буде говорити, планується ну, 20-го березня, тобто да. за 10 днів до вибору. Якісь вимоги висуваються. В чому вам відома мета зустрічі? Ну, ну може бути вимоги не і правильні, але ці вимоги, їх значить, для того, щоб час. Да, значить, ну от 10 днів до виборів остається. Всі кандидати у нас їх. 30, 39 кандидатов, у них расписаны, каждый день расписан. Мы, мы приедем в Киев, будем требовать встречи с президентом, президента в это время может быть запланировано, что он в Харькове будет, а мы с Харькова поедем. Но я, я так говорю, образно говорю. Каждый день и каждый час во всех 39 кандидатов запланирован. Другое дело, скажем, по регионам сделать вот как. Взять там, скажем, первую по рейтингу пятерку, кандидатов, пригласить руководителей их штабов на местах, чтобы они вышли и рассказали нам, нашим, нашим активистам о том, как значит, их, значит, лидер. лидер видит свою работу с ветеранскими организациями, что в него программе записано и так далее. И в этом я смысл вижу. Дарыча, вы программы кандидатов, чи побачили приділяється взагалі, якщо не будемо нікого називати, а на загал взагалі приділяється сьогодні увага сучасних політиків до питання ну, всех э, ветеранов, чернобыльцев, на Ну, вот я скажу. Дело в том, что вот как раз накануне этих выборов есть такая спекуляция привлечь не только чернобыльца а и другую категорию ветеранов для того, чтобы идут обещания. Конечно, обещать всегда, всегда хорошо. Обещать, когда особенно значит, находишься в оппозиции, обещать о том, что вот я как стану, я сделаю все золотые значит, горы, обещать и э, хрустальные, хрустальные замки. Значит, поэтому мы в рамках наших общественных организаций об этом говорим, что мы занимаемся и будем продолжать заниматься и в марте, и в апреле месяце, и в мае, и в июне, вот этими тремя нашими основными направлениями. Мы будем строить гражданское общество. Мы будем активно идти в местные депутаты, в органы, исполнительной власти, у кого здоровье есть. Но ну, я свой пример привел, я извиняюсь за нескромность, но я в 70 лет занимаю, работаю первым заместителем директора и кое-что э, знаю и могу и, и так далее. Значит, хороший пример. Это за Каваленко Виктора Николаевича сказал. Я могу за других тоже, тоже говорить. Значит, у нас очень уважаемые люди в районах и в городах и чернобыльцы, и афганцы, и ветераны АТО сейчас молодая, молодая такая наша ветеранская порость идет, тоже они идут и в общем-то в органы власти. И значит, чем больше будут у нас богатеть наши территориальные громады, объединенные территориальные громады сейчас, тем больше будут возможности для того, чтобы оказывать нам ветеранам помощь в строительстве жилья, в выделении участков, значит, и так далее, в лечении. Вот. Этим мы занимаемся. А вопросы, связанные э, с политикой, участием в той или другой ситуации, это за рамками нашего, э, на, наших общественных организаций. Так у нас и в уставе, в уставе прописано. Но некоторые все-таки политики пытаются нас в это дело втянуть. И от это, вот эти вот акции. И, кстати, это одна акция. а Потом еще э, в апреле месяце еще не так называемую ходу памяти. Но какая может быть хода памяти? У нас есть 26-е. 26 апреля, когда произошла авария. Вот в этот день давайте мы выйдем, нетрадиционно сами чернобыльцы. Давайте, чтобы чернобыльцы вышли со своими друзьями, со своими знакомыми, со своими детьми, со своими значит, внуками. Максимально вышли, тем более это уже перед маем, это уже тепло, уже значит, можно свободно. Значит, пусть. Вот это и будет как раз бы такое памятное мероприятие. А, а хода памяти... В апреле месяце там, от, в Киеве, значит, это же как раз будет второй тур голосования, это э, ну, пустой такой задея. Нас чернобыльцы э, не забывают и так. Поэтому 26 го я делаю акцент на 26-й. У нас есть 14 декабря, День шанувания, и 26-й. Вашу думку okay. почула. Дякую за розмову. Хочу нагадати, сьогодні в програмі. Точка зору спілкувалися із головою Харківської обласної організації «Союз Чорнобиль України Анатолієм Вінником. На все добре.